Йоу, это сэмплик просто, и сейчас я покажу, как я делаю ремиксы на сэмплере EP-133 от Teenage Engineering на примере моего последнего эксперимента. Поехали. Сейчас повключаю отдельно канал, чтобы было понятно, на какой группе у меня что находится. На группе А у меня драмка. За основу был взят вот такой сэмпл. Срезал я его с трека 80-го года. Также использовал встроенные сэмплы. Тут открыл для себя недавно свинг, и теперь его везде использую на тарелочках и так далее. Сейчас покажу, как он здесь работает. Просто зажимаем трим, переходим в настройку. Здесь можно выбрать разные режимы удара в 32. Я обычно выбираю 16 и добавляю немножко вот свинга на там 60. И получается вот так вот. Вот этот сэмпл с палочками срезал из моего ремикса на Тимберлейка. И чуть-чуть добавил его на квадраты. На группе B у меня находится бас-партия. Также прописал его здесь в режиме кейс. А в группу C я добавил сэмпл струн из песни 78 года. Использовал на этой дорожке встроенный реверб, чтобы чуть-чуть добавить атмосферы. Вот так сэмплы звучат без реверба. Так уже намного лучше. И на группе D у меня сэмпл вокала. Тоже с небольшим ревербом. Мне нравится использовать на группах встроенные эффекты. Вот через фейдер, если мы зайдем, можем нажать, например, вот low cut. И эту дорожку выводить из глубины. Примерно на создание этого ремикса я потратил около часа, может быть, чуть-чуть побольше. Все расформировал, раскидал, порезал сэмплы внутри. Кстати, граблю их через input, прямо с YouTube, и режу здесь. Также для переноса сэмплов рекомендую использовать веб-приложение от Teenage Engineering на их сайте, где все удобно тоже сделано, можно переносить любые файлы, там же редактировать, тримить, не здесь кнопками вот так вот подрезать сэмплы, а прямо на веб-сайте. А если вдруг появятся вопросы, то обязательно пишите их в комментариях, на все отвечу. А так примерно через месяц планирую сделать отдельный стрим по сэмплеру, где бы рассказал, какие фишечки я успел тут нащупать, потому что их довольно-таки много, и для начинающих пользователей этого сэмплера, думаю, будет полезно. Поехали. Jungle.